И скучно, и грустно, и некому руку подать в минуту душевной невзгоды, желания, что пользы, напрасно и вечно желать. А годы проходят, все лучшие годы. Любить? Но кого же? На время не стоит труда, вечно любить невозможно. В себя ли заглянешь, там прошлого нет и следа. И радости, и муки, и все там ничтожно. Что, страсти? Ведь рано или поздно их сладкий недуг исчезнет при слове «рассудка». И жизнь, как посмотришь с холодным вниманием вокруг, такая пустая и глупая штука.